Где купаться, пока море в Абхазии еще холодное? Недавно в Ичмчирском районе открылся новый благоустроенный термальный источник Амза. Есть два больших бассейна с лежаками, бар, грязевые ванны, массажный кабинет, ледяные купели и кафе. Посещение стоит 500 рублей. По соседству уже много лет работают два комплекса попроще. Есть горячие и грязевые ванны, вход 350 рублей. Также не все туристы знают, что в Абхазии есть дикие горячие источники, например, около Моквы или в Нижней Шере. Это гейзеры, вокруг которых образовываются глубокие горячие лужи посреди поля. Прелесть этих источников в том, что они совершенно бесплатные.